очередь нам э, нужно смотреть не, не на Наполе, а смотреть на свою игру и строить, строить свою игру из своих сильных качеств. Поэтому завтра мы собираемся показывать свой футбол и не смотреть э, на, на Наполе. Я думаю, что все ребята, которые сюда прилетели, готовы, готовы на 100%. Мы понимаем, что наверное, результат не тот, который, который мы ожидали в начале Лиги Чемпионов. Поэтому у нас нет другого выхода, как завтра выходить и пытаться, пытаться исправить эту ситуацию. Поэтому в любом случае мы будем играть на победу. Надеюсь, что завтра это у нас получится. Как мне кажется, как мне кажется особо ничем не отличается, команда играет в тот же футбол, который, который она показала в Киеве и э, здесь очень хороший главный тренер, хорошие футболисты и очень качественный футбол команда Наполе показывает. но мы повторюсь мы приехали сюда за результатом другого выхода у нас нет. Но если так по математически посмотреть на это, то, конечно, ничья просто лишает нас всех шансов на, на попадание дальше, ну, именно Еврокубковую весну. Поэтому будем, будем играть на победу. Ну, я уже неоднократно говорил и, и буду говорить, что это, конечно, является серьезной проблемой, потому что очень очень тяжело перестраиваться с нашего чемпионата на на игры лиги чемпионов, потому что уровень очень очень сильно отличается, но приходится приходится, знаете как где-то первые первые минуты там как-то осваиваться, потому что в э, скоростя все-таки очень отличается. И, конечно, конечно, нам трудно, но ничего страшного. Нужно выходить из этой ситуации и, и играть в футбол тот, который, который мы умеем и который свойств, свойственный свойственный динамоки.